Стоит. Едет тут сзади жиган, я тебе отвечаю. Летит он нахуй. Короче, я снимаю видео, пацаны. Снимай. Смотрите. Потом покажешь. Ну, это Саксауловый лес. потом в интернет закинем. Красота. Пиздак, в тайге мы где-то едем. Не забудь сказать, Это все ерунда, за нами едет Лада. Жигули. Видел, там, дорога как заметенная была. Я не знаю, он, наверное, до капота туда тот за нами прет. Он, наверное, лишь бы не куда отстать. отсюда еще? Нет, 3 километра 2. Ну, Зайцев здесь офигеть, блядь. Ты снимаешь, да? Да. Скажу специально для Я тебе канала. отвечаю, на понижайке у Мир него второе дыхание открывается у машины. всем. Подписывайтесь. И такие